Владимир Зеленський перебуває з візитом за межами України, Філіппіни відвідує, і що відомо, що він також контактував з Сінгапуром. Сінгапур став на сторону добра. Він підтримує формулу миру. Наскільки важливий цей візит в Філіппіни? Конечно, очень важен и Сингапур, и Филиппины. Это же как раз подбрющее Китая, если можно так сказать. Филиппины – это вообще островное государство, 100 миллионов человек. Вот на этих островах живет 100 миллионов, примерно столько же, сколько в России. То есть примерно вот соотношение населения. Но еще чем важны, важны Филиппины? Если хватит смелости, мудрости нашему военно-политическому руководству и работы дипломатических служб, так после Филиппин Зеленский должен быть на Тайване. Там до того Тайвань, это же как раз общая гряда. Это Филиппины, острова Тайвань, островы сразу Китай. То есть вот они примерно рядом, там залив там, переплыть или там перелететь, неважно. Надо обязательно появиться на Тайване. Если есть еще сейчас возможность как-то внести корректировку в, это, в эту поездку, вот сейчас они на Филиппинах, это, это, это на 100% нужно сделать. Почему? Потому что что такое Тайвань? Тайвань – это часть Китая. Это, это китайский остров, китайская республика. Тайвань так и называется. Не китайская народная республика, где там Си Цзиньпинь Оккупировал власть. А это Китайская Республика Тайвань, на которой живут китайцы, которые избрали законно избранного президента на демократических выборах в январе этого года, вот уже шестой месяц или пять месяцев, шестой, и однозначно надо его поздравить, во-первых, с избранием, потому что это единственный демократически избранный президент Китая, части какой Китая, это раз, во-первых, показать Китаю, ну, в конце концов, высказать свое фе Китаю за то, что он участвует в войне против Украины. Китайское оружие, китайские боеприпасы, китайские узные агрегаты в российском оружии убивают украинцев каждый день. И это надо четко показать. Причем именно с Филиппин на Тайвань. Тайвань, э, Де президент Тайваня, он однозначно встретит нашу делегату. Или Уильям Ла, если так на английский манер его называют. То есть и поздравить одно, и пригласить, и в конце концов открыть в Украине, открыть представительство Тайваня, консульство, как угодно, то есть посольство Тайваня даже можно, и открыть свое посольство на Тайване. Потому вот это движение, сейчас это сделано на Филиппинах очень правильно, очень грамотно. Почему? Потому что Филиппины, они такие э, американно ориентированные В свое время филиппины были испанской колонией, потом э, под протекторатом там, Соединенных Штатов, где-то, по-моему, с 1946 -го года они э, получили независимость, но до сих пор остались привержены демократическому устройству. Естественно, поддержали в 2014 году э, Украину э, в ООН, когда, когда россияне напали на нас, то есть... Э, Выполнили свою демократическую задачу в этом смысле. Потому вот с Филиппин очень важно попасть на Тайвань. Ну, посмотрим в течение суток, посмотрим, хватит ли политического мужества выполнить эту задачу. Понятно, что Китай, э, Китай разорвет, так сказать, от таких действий просто разорвет на куски. Но это надо делать, потому что Китай это та же Россия. Пане Романе, і по наших партнерах. От, е, так виглядає, що те, що не дозволили залужному, дозволило Сирському. Тому що. Е... BBC передає наступне: що Франція дозволила бити своїми ракетами це скельпа або стормшедов та британський по території Російської Федерації. А ми розуміємо, що це є доставання аеродромів як в Курській, в Білогородській області, в тому числі. Наскільки це може змінити хід війни саме на півночі нашої країни? Вот я бы пока не говорил, что там разрешили или пока не выполним задачу. Вот можно точно на 100% говорить, что у нас нет запрета на использование тех же хаймерсов по российской территории. Почему? Потому что есть уже практически 100% подтверждение, в том числе и россиянами, ударов ракетами Н-31 по российской территории. Это дальность 80 километров. Хаймерс, тут вопросов нет. Есть подтверждение работы, допустим, тех же вампиров чешских по российской территории дальности 40 километров РСЗО, Град естественно работа артиллерии тут уже ни у кого не вызывает сомнений по ЗРК артиллерия то есть это все армейская дальность так вот нет пока подтверждения ударов на дальности там больше 100 километров мы еще ни одну стартовую установку С 300 под Харьковом не уничтожили. Пока по, по, потому э, вот информационный поток, этот информационный шум, его пока надо воспринимать как информационный шум. Он по-разному может быть направлен на с разными задачами, вплоть до того, чтобы вывести там россиян из равновесия или из терпения или посмотреть на их реакцию. Иногда бывает информационный поток, как создается. Так вот пока не будет ударов подтвержденных ударов, пока можно Пока об этом э, лучше не говорить, как о свершившемся факте. А ударить, допустим, по любому аэродрому с или скалпом, ну, это дело часов. Э, Прогрузили по, э, мозги ракеты целью. Э, Летчик получил полетное задание, подготовился, вывел ракету на, на пусковой рубеж, э, пуск ракеты, и она пошла, и тут же мы бы это увидели и услышали, потому что... Подтверждение было. Без этого було. Поки как о факті об этом лучше не говорить, ну є подібна заява в одному з телеканалів німецьких про неї прямо сказав голова німецько українського ситуаційного центру, генерал-майор Бундесвера Крістіан Фройдінг. Сказав наступне, пане Романе, що. Німеччина начебто дозволяє Україні збивати німецькими патріотами, які вони нам передали авіацію Росії на її території. Опять же, хороше заявление однозначно mm -hmm. ми його підтримуємо. То є спасибо большое навіть просто за заявлення. То есть оно все таки збільшує давление на ті на ті структури, которые приймають рішення, так як это является таким общим мнением уже, по крайней мере. Ну опять же, действия. Вот когда Петрио там снесли пять бортов за, за там, определенное время, за несколько десятков минут на, над Клинцами, Су-34, Су-35 и 3 Ми-8, то есть тогда это было четко понятно. Было разрешение, не было разрешения, но снесли. И именно Петрио там дальность такая, что другое, другая машина просто бы их там не взяла. То есть, вот когда вот такие будут подтверждения, упал, упал Су-34 с кабами, упал Су-35, который прикрывал Су-34 под Белгородом, то есть дальность уже как минимум километров 50-70. Вот тогда можно четко говорить, что там работает Патриот или какая-то другая установка, допустим, тот же СМТ. Это тоже может быть. СМТ возьмет на этих дальностях. То есть пока действий не видно. Я вот о чем говорю. Еще раз большое спасибо за поддержку, за создание информационного потока, белого шума в том числе. Но действий пока нет. Нет ни патриотов, нет ни сбитых самолетов. А кабы как летели на Харьков, так и летят.